Здравствуйте, друзья! Сегодня пишет нам подписчик очень интересную историю, за что мы, кстати, Владу очень благодарны. История, которая показывает нам, насколько могут быть затуманены мозги, когда играют в некотором смысле гормоны и желание сделать качественную, нормальную, здоровую семью. Но это желание, к сожалению, только со стороны мужчины. Ну, ладно, перед тем, как мы начнем, напоминаю, что если вам есть что рассказать, есть прямая ссылка на меня в Telegram, где вы можете все изложить, а мы потом сведем, заодно почитайте комментарии комрадов. И не забываем подписываться, кто еще не подписался, а я начну. Здравствуйте, хотелось бы поведать свою историю, возможно, кого-то убережет от моих ошибок. Небольшое предисловие, чтобы была понятна дальнейшая история. Я молодой парень со своей квартирой, на тот момент работавший в баре. Зарабатывал неплохо, зарплата выше среднего по городу. Хотя для холостяка мне хватало более чем. Более года был без отношений, что меня вполне устраивало. На тот период к нам приходили стажироваться официанты. Был период, что было мало людей, а официанты получали процент. Текучка была большая. Ну вот в один из дней пришла молодая девушка. Я особо внимания не обратил, но так как смысл близко знакомиться, если был уверен, что через пару дней она, как остальные, уйдет. У нас оказались общие увлечения. И коллеги подстегнули и сказали, мол, он увлекается тем же, чем и ты. Хотели, так сказать, свести нас вместе. Она подошла, позвала в курилку. Мы там вместе разговорились, немного рассказала о себе. Как оказалось, у нее был парень, а на работу привела наша общая подруга, которая уже работала официанткой. К слову, жили они в маленьком городке, откуда же ежедневно ездили на работу. Для себя поставил сразу табу – лезть в их отношения. С течением второй-третьей недели стало известно, что они расстались. Хотя на протяжении этого времени она мне писала типа «как тебе фильм?», «как дела?», ну и прочее. И стоит упомянуть, что она была уж очень творческой личностью. Кстати, автор письма фразу «творческой личностью» заключает в кавычки. Окончила музыкальное училище, периодически ездил на репетиции со своей группой. В течение следующей недели начались более активные сообщения, выходы на перекур и ее обиды, почему я не хотел ее провести до остановки и побыть с ней. Я морозился, мне не хотелось чего-то серьезного. Ведь так было понятно, к чему она клонит. И вот она слезно в переписке умоляет дать ей возможность показать себя с хорошей стороны, что ей нравлюсь. Я долго был без отношений, думаю, ну попробую, почему бы нет. Всегда успею прекратить в случае чего. Наивный, пишет автор. Она приехала ко мне, мы взяли пару выходных и буквально не выходили из квартиры. Прошло пару недель. Иногда я к ней ездил, когда ее родителей не было дома. В какой-то момент обнаруживаю ее заплаканной на работе. Как выяснилось, что к ней ломился бывший, пытался поговорить. Первая моя ошибка, что я предложил ей переехать ко мне. Включился инстинкт защитника. Через пару дней она с вещами уже была у меня. Обживалась за все время, даже во время ссор, ни разу ей не сказал, что ты живешь у меня. Наоборот, посыл был, что это наш общий дом. Первые месяца 3 был просто рай, полнейшая идиллия. Вкусный ужин, регулярный кекс. Она просто боготворила меня, что, признаюсь, начало меня раздражать. Но все же свою роль, как настоящего мужчины, я выполнял на все 100, что сыграло в дальнейшем основную проблему. Слишком ее опекал, и что казалось разумным, хотелось в ответ. Заметьте, мужчина пишет, нормальный, здоровый человек. Он пытается вкладываться, строить отношения, нормально задается, да? Хотелось что-то в ответ, а этого чего-то нет. Продолжим. Сейчас объясню. У нее были проблемы со здоровьем. По этическим соображениям не буду вдаваться в подробности. Связанные с пищеварением. Иногда после общих посиделок с коллегами, после алкашки, у нее начинали жуткие боли. Вследствие чего моя любимая, в кавычках, все чаще сидела дома, как вы понимаете, практически не работала. Для меня то, что она не работает, не было проблем. Мне хотелось помочь ей со здоровьем. Подключил ее маму, чтобы узнать историю болезни. Поднял связи и уже договорился с лучшими врачами, которые были в моем городе по ее проблеме. И выбил отпуск на работе. Оставалось только прийти к ним. Как вы, возможно, догадались, она резко пошла в отказ, объясняя тем, что боится врачей. А в итоге и вовсе, какого я вообще решаю что-то за нее. И вообще, это ее тело. От этих слов я опешил, и любые доводы сошли на нет. После этого же желание что-то стараться, скажу честно, поубавилось. Шли месяцы, и отношения стали напряженными. На элементарную просьбу приготовить утром завтрак, пока я собираюсь на работу, был ответ: «Я не хочу вставать, мне трудно». Дней 15-20 в месяц она была дома.
Спустя полгода отношений ей нужно было поехать в свой городок, повидаться с родителями и друзьями. Через пару дней она приехала, я пришел после работы и не могу объяснить, почему, но меня терзало смутное предчувствие. И вечером, когда она уснула, я открыл ее переписки. Как оказалось, в вечер ее отъезда она первая написала одному из бывших, что едет. И последующие сообщения были следующего характера. «Может, останемся друзьями?» И дальше ответ. После того, как ты побывал во мне, как мы можем дружить? Я разбудил, начал выяснять, что это такое. Начала оправдываться, что просто дружеская переписка. А потом я еще и оказался виноватым, что лезу в ее личное пространство, и нужно доверять. Для меня это было перебором, мы разошлись. Чуть позже она написала, что, возможно, беременна. И все в таком духе. На мой привезенный тест она отказалась проверяться. И сам не заметил, как мы оказались снова вместе. Я сам не заметил, как влюбился в нее, и мой разум был просто затуманен. Сомнительных ситуаций в дальнейшем было несколько. Мне говорили даже коллеги, с которыми я не очень ладил, что нужно слать ее как можно дальше и быстрее. Но я не верил. Все больше было ситуаций людей, которые говорили о ней такие подробности, что внутри меня было состояние непонимания, пустоты и диссонанса. С одной стороны, я безмерно был влюблен и не замечал очевидного. С другой стороны, как снежный ком. Даже левые люди подходили ко мне и спрашивали: ты ж в отношениях с ней? Ну да. А ты знаешь, что в ее городке у нее слава... еще пара случаев, так, к слову. Очередной раз она осталась на пару дней в своем городке. Хотела отдохнуть с подругой. И тут же поехал общий коллега. А он жил в моем городе. Так особо никакого интереса с его стороны к моей любимой я не замечал. Тем более там была с ним общая подруга, которой я на то время более или менее доверял. К слову, моя бывшая жила в городке, в трехкомнатной квартире. Родители ее жили в деревне, лишь изредка сдавая комнату. Вечером по пути домой состоялся следующий разговор. Мол, мы классно провели день, все такое, скоро все завалимся ко мне. Кто все? Она отвечает: я, подруга и коллега. Время было такое, что через полчаса прекращали ходить маршрутки от нее в город, куда коллеге нужно было ехать. Как бы время позднее, почему он не уехал? Она говорит: закрутились, я ему разрешил остаться у себя в квартире. Подруга ушла бы к себе, а они остались бы вдвоем. Прикиньте. По итогу я сказал, что не устраивает. И это его проблемы. Пускай берет такси и едет к себе домой. В оправдании с ее стороны началось. А как же она будет выглядеть в такой ситуации? То есть она ссылается на этический вопрос. Типа он пригласил, а теперь выкидывает. Да? Типа некультурно. По телефону она умоляла и плакала, чтобы никто не пострадал, когда я решил к ним сам приехать. Как раз компашка вся была в сборе. Улеглись спать. Мы в одной комнате, а коллега в другой. Утром его выпроводил молча без слов. Отправился в город с ним. Так было по пути мне как раз на работу. Одним из расставаний, точнее причиной, послужила ее любовь к музыке, в кавычках. На то время мы вроде как уже детей обсуждали, дальнейшую свадьбу. Ага, к счастью, только на словах. Она нашла новую группу молодых пацанов, которым, отродясь, по 19-20 годков. Все чаще начались переписки допоздна, оправдывая тем, что, мол, музыка только ночью вдохновение, приходит. Была ревность, но скорее мириться с тем, что она этим жила, и было важно. Надо же на что-то списать, и человек пытался найти какое-то обоснование сам. Точкой стало то, что они хотели поехать в другой город на фестиваль. На вопрос, как ночевать, отвечала, что в одной комнате. Для меня было неправильно, что она с левыми пацанами еще и ночевала. Не пойми как и что. Она говорит: ты заставляешь делать меня выбор, ты или музыка? Это классическая манипуляция. Я ответил ей: походу, ты его уже сделала. Все больше сомнений, как следствие расставаний. В общей сложности мы расставались 7 раз. Последний стал на карантине. Все позакрывалось, работы не было, зарплату ресторан никому не выплатил. И как следствие запасы кончались. Простая арифметика. Чем раньше найду подработку, пока стажировка, пока получу зарплату, пройдет минимум месяц. Моя невеста на тот момент, в какой-то период мы вроде как примирились, и я сделал предложение, начала истерить, мол, все заразно, но простые доводы, что рано или поздно деньги закончатся, ее убедили. Кстати, на тот момент мы тратили уже кредитные деньги с моей карты. Естественно, а чиж еще. И здесь начало все набирать обороты. Я нашел через знакомых работу. Платили немного, но прожить вдвоем впритык хватало.
тому времени кредит вырос уже до размеров двухмесячной зарплаты. Работал сугубо в ночные смены. Поздно вечером позвонил своей ненаглядной и услышал в трубке мужской голос. Думал, послышалось? Переспросил, а она сказала, мол, не выдумывай. Благо на телефоне у меня все вызовы записывались. Переслушал, дал другу послушать. Но нет, это явно не телевизор, не соседи, ни тем более не послышалось. Как работа? Слушай. Как работа? Да потихоньку. Общался с... А? Алло. Да. Что там за шумы? У меня был старенький смартфон, который сослужил доброе дело. Я включил диктофон на ночь, поставил у кровати и ушел на работу. После смены закинул запись в программу, где можно смотреть, когда были громкие всплески шума. И сказать, что я офигел, ничего не сказать. Сначала отчетливо слышный звук входной двери, копошение, через время явно слышимый звук стонов и шепот на кровать. Я подумал, может, я реально уже с ума схожу. Стал послушать друзьям, не объясняя. Хотелось их мнение услышать, что они слышат. Они, конечно же, подтвердили то же, что и я слышал. Господа, это не паранойя. Нужно трезво относиться к тому, что вокруг нас происходит. На следующую смену поставив программу на телефон, чтобы можно было онлайн следить, что творится в квартире, я ушел на работу. Ничего не произошло, но под утро она увидела стоящий, хоть и спрятанный в одежде телефон, и все поняла. На экране была картинка онлайн-камеры. Скандал, какой я тиран, что я за ней слежу, дал ей послушать запись диктофона. Сказала, что я конченый, и позвонила жаловаться родителям, чтобы ее увезли из моего дома. Я без гроша и в долгах. Одолжил денег, уехал за границу. Смена обстановки мне помогла. Именно МД мне помогло разобраться в себе, понять женскую суть. К заключению хочу сказать, что я ни в коем случае обиды или ненависти не испытываю, только благодарность за урок и опыт. Более ничего. Потому что мы сами несем ответственность за свои поступки. Всем удачи!